кто наконец решит этот долголетний спор. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, кто может положить конец всем бедам. Подписывайтесь на наше обновление, будете в курсе всех последних и важных событий. Для решения конфликта на границе Таджикистана и Кыргызстана нужен внешний арбитраж, заявил источник в Академии военных наук Российской Федерации. Проблема демаркации и обоюдной демилитаризации таджикско-кыргызской границы сохраняет актуальность. По сути дела, глупость глупостью, но, к сожалению, толпа очень часто просто ни с того ни с сего кто-то подкидывает маленькую такую спичку, и вдруг появляется целое пламя. Оптимально, если переговоры будут проходить под внешним наблюдением ОДКБ под патронажем Москвы, считает он. По словам источника в Академии военных наук Российской Федерации, произошедший конфликт не стоит оценивать как слабое звено ОДКБ. Никакого влияния на целостность организации в ее сегодняшнем составе эта ситуация не окажет. Сейчас отличный шанс показать, как ОДКБ способна решать вопросы политико-дипломатического направления, подчеркнул он. А как вы думаете, стоит ли Москве вмешаться в решение этого вопроса, или мы сами можем это сделать? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Та же самая ситуация, которая сейчас накаляется на границе, или уже, надеюсь, уже разрешилась на границе Таджикистана и Кыргызстана. По сути дела, все мусульмане, все люди, соседи, у нас на постсоветском пространстве громадные территории, они прекрасны. Превращая их в цветущие, развитые центры, научные, культурные и так далее. Работа непочатый край, земли сколько хочешь. А у нас порой какие-то то одни конфликты, то другие. Ситуация на границе Таджикистана и Кыргызстана резко обострилась во второй половине дня 27 января. Согласно официальным данным ГКНБ Таджикистана, конфликт начался примерно в 17:20 по местному времени, после того, как группа неизвестных с кыргызской территории принудительно остановила автомашину гражданина Таджикистана на мосту в районе населенного пункта Ходжи-Айло. Машина перевозила песок в поселок Саманьон из Фаринского района. Началось все с забрасывания камнями, а позже конфликт перерос в вооруженный обстрел. В то же время ГКНБ Кыргызстана заявляет, что причиной стычки стала блокировка участка трассы Баткен-Исфана. В Бишкеке утверждают, что огонь открыла таджикская сторона, в том числе из минометов. Отметим, что в результате конфликта на таджикско-кыргызской границе пострадало около 20 человек с обеих сторон. На фоне эскалации конфликта генсек ОДКБ Станислав Зась провел телефонный переговор с секретарями Советов безопасности Таджикистана и Кыргызстана. В организации призвали стороны прекратить огонь на таджикско-кыргызской границе. Станислав Зась подчеркнул, что возникший на таджикско-кыргызской границе конфликт нужно решить исключительно за столом переговоров мирным путем. Генсек отметил, что ОДКБ готова оказать Таджикистану и Кыргызстану необходимую помощь в разрешении конфликта. В Коране четко сказано: друг другу помогайте, бирра. Бир – это все формы блага, все формы хорошего. Бир вообще. Вот такое. И набожности. То есть во всем хорошем и в проявлении набожности помогайте друг другу. А как вы относитесь к такой активизации ОДКБ? Как вы думаете, они должны вмешаться? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.